вот обе. Не, наверное, завтра даже видео не выпущу, потому что у меня завтра будет много дел. Нет. Ставим, блин. Нет, я его ставлю. Так. Блин, включаем авторский. Так. Так, нужно грин лазер покачать. Так. Сейчас покачаем. Все. Я думаю, что мы даже на нем на двое. Давайте на двоих попробуем. Надеюсь, наверное, мы даже на двоих справимся. Так, включаем авторский попить. Так. Теперь нам осталось всего лишь 3000, чтобы докачать до максимального уровня. Сейчас я накоплю ее и подключусь к вам. Так, вот у нас уже и все на максимальном. Теперь осталось то есть, блин, и осталось теперь еще второе. Ой, я туда поставил. Так. И, кстати, если у меня там будут какие-то шумы, пожалуйста, не обращайте внимания, это просто у меня тут родители ходят. Так. Пришел. Не обращайте внимания, я сами не вижу, когда ко мне кто-то видео врезается с голосами. Так что не обращайте внимания. Сейчас я быстренько накоплю, да, еще 3000, и я к вам подключусь. Пап, можешь потише, я на канал снимаю? Вас будет слышно. Я вот тут. Все. Осталось сейчас только грин на максималке докачать. Будем бах. Так. Если для кого не видно. И так. Все. И теперь можем качать, если у нас еще деньги, получилось, хватит, чтобы покачать еще одну. Я даже не помню, что... Дай попробую, что за фигня-то? Слушай, реально из Китая. Потом сделаешь. Ну, мам, я уже не буду переснимать. Потом переснимешь. Китайцами пахнет. Картошка. Кто это? Много у тебя этого? Это скоро. Это. Похоже, последняя волна осталась. Это еще одна купила. Я уже не помню, что это за волна. С утра. Слушай, у меня затрещина сегодня. Уронил телефон случайно. Прям на это, смотрите, какой он убедился. Нет, это не последняя волна. Ладно, еще чуть-чуть поставим. Так, сейчас еще одного поставим. Так. Боже, и хвала. Сейчас я загоню ее для лимона. И ее... Я будет... да, который меня сейчас победит. Наверное, даже могу, честно, я на одном бою. Это вообще кайфарик. Смотрите.
Вообще кайфарик. Так, ну сейчас еще 2000. Вот, вот. Сейчас. Не обращайте внимания, пожалуйста. Стоп, что это? Надо качать, да? А, нет. Так, ну все. Так. А, нет. Так, все. А, нет, еще один. Ну, давайте... Сейчас, подождите меня. Так, я вот тут, если что, я обрежу. Так, а где мы? Я еще не поставила. Сейчас какая? Ну, так, он, наверное, не... Да, он, наверное, не будет. Да, я забыла. Это ничего страшного. Так, ставим, да? Качаем до максималки. Ну ладно, ну все. Сейчас я вам как раз после. Вот. Вот последний волна. На миллиард процентов, наверное, победим. Даже сомневаться не буду. Вот такие сильные. Ну, тут только у меня один надо гринлайт, да? И вспомнить, конечно, гринлайт. Без гринлайта никуда не шел. С вами был я, Даня. Танечка ТДД. И то, что всем удачи, и всем пока. Подписывайтесь на мой канал, ставьте лайки.